І от по курсу перед нами шахта Донецька знаходиться в так званій нейтральній зоні. Поки все спокійно. Але зараз провіримо. Якщо не влуплять, значить спокійно. А якщо влуплять? Ну, тоді буде дуже хороший кадр. Якого ми можемо не побачити вже. Многие из тех, кого мы снимали, убиты или ранены. Попали в плен или пропали без вести. Фильм был для нас не главное. Мы возили волонтерские грузы и снимали людей, которых встречали в пути. Мы знали одно – их надо снимать. Потому что они удивили нас. Что бы ты мог в России? Нехай знают себе друзів, Навіщо жить в свете, когда в тебя есть враги, рабы, а не друзів? друзья? Потому что они уходят. <звук> Потому что они стали нам как братья. Это 9 коротких историй о наших воинах и об этой войне. Перша подія. Всіх вітаю з ним виборів, в яких ми не беремо участь. А Що б ви сказали Володимиру Путіну? А чого вам Крим забрав? А Новоросію, як назвали її, бросив. А? Ми ж ніколи не думали, що наші, наші друзі, скажімо так, прийдуть до нас зі зброєю. Сколько Кит там копцев под 50 наших, 9-го окремого батальона правого сектора. Войны никто не хочет. Я также не хочу войны. Я не хочу больше стрелять вообще. Хма! Рекомендую до работы! Так, наши военные отремонтировали, теперь она стреляет. То есть вы хотите сказать, что это был обычный городской памятник? да. да. Танки. А кроме танков что еще там стреляет? Стопушки! А потом они удивляются, почему здесь война? Потому что они глубоко глубоко застряли в Советском Союзе. Это не война, которая была в Чечне, не война, которая была в Грузии. Это настоящая, полноценная война идет. Ради чего? Ради того, что один человек решил бросить миру вызов и превратить всю, всю мировую систему безопасности в мечту. он раз попал в вишку нашу. Там координаторы наши сидят. Я бы был главнокомандующим, единый возможный сценарий из жодного сантиметра украинской земли ворога. И все. Ранили, ранения. Передайте привет. Это сепаратисты. Да, да, это они. Нам ответили, тоже музыкальный привет прислали. Сейчас, сейчас, буквально пару минут. Мы вам подготовим. Так, все, давайте на броню. Что это есть? 50 грамм за победу в наищем лизе.